Здравствуйте, уважаемые наши зрители! Мы сегодня опять на пляже Джемете. Сегодня 26 января 2020 года. Мы утеплились как следует, потому что в окно видели, что опять шторм. Но вышли на улицу, здесь такая благодать, температура плюс 10. Очень много гуляющих, великолепные, красивущие волны. И, как всегда, стоит корабль. Нам очень приятно всем этим полюбоваться. Приглашаем вас полюбоваться вместе с нами. На солнышке блестит золотой джеметинский песочек. Все вы помните, что Джемете в переводе с черкесского или адыгейского языка, тех народов, которые раньше здесь жили, это золотой песок. Видите, как он блестит? Действительно золотой песок. Великолепный сторожевой корабль на месте. Посмотрите, сколько людей вышло на улицу, вышло на берег моря. 3 дня все сидели дома, ждали этой прекрасной погоды, потому что был сильный ветер, был сильный шторм. Ну, шторм продолжается, но вот мы к нему как бы уже и привыкли. Но люди с удовольствием вышли на солнышко, без головных уборов, в расстегнутых куртках, с детками, гуляют. Очень-очень много народу сегодня на море. На пирсе много людей. Вон я вижу, мужчина идет с 2 большими мешками. В мешках наверняка ракушки. После шторма их очень много на берегу. Кто-то усиленно собирает. Но мы сегодня ракушки не собираем, мы уже их набрали много. Они у нас вымачиваются в хлорке. Мы сегодня просто радуемся солнышку, безоблачному небу, синему и красивому морю. Ой, убегаю от него. Мы решили дойти пешком до дельфинария. Это где-то 2 километра от нас. Вот мы по пляжу дойдем до дельфинария, выйдем к дельфинарию, купим билеты на вечер и вернемся опять по пляжу домой. Вот такой у нас сегодня план прогулки. Пойдемте с нами смотреть на это великолепное чудо природы море. Казалось бы, на Пионерском проспекте вот эти 3 дня я думала, здесь вообще никого нет. Мы одни, и только стучит дверь без доводчика по ночам, и никого нет. Оказывается, люди здесь есть, и их много. И мы это сейчас вполне себе видим. Песок очень мягкий, рыхлый. Еще ночью он был дном морским. Красота. Ну, шли мы, любовались одиночными рапанами. Посмотрите, сколько их много сегодня опять навыбрасывала. Вот это живые рапаны. Там, видите, кто... О, но море меня поймало. Ну, ребят, я не могу пойти дальше, наверное. Пойдемте обратно переодеваться. Насквозь прямо, ну не холодно, сапоги-то меховые, ну насквозь, абсолютно насквозь.
Так оно меня быстро догнало. Но ничего, переоденемся и пойдем дальше. Приходится сегодня нам уйти, потому что ноги я выше щиколотки замочила. Волна меня поймала неожиданно. Вот правильно говорят, не знаешь, какая будет следующая волна. Казалось бы, по статистике эти волны должны быть помельче в это время. А вот раз и прямо выше щиколотки. Мне сапоги полностью, видите, как вымочила. Поэтому мы уходим домой переодеваться, переобуваться. Потом вернемся, наверное, на море. А вам спасибо, что были с нами. Любовались этим прекрасным морем, великолепной погодой в Анапе. Подпишитесь на наш канал, если вам понравились наши видео. Не забудьте нажать на колокольчик, чтобы не пропустить следующее. А с вами были Игорь и Галина на теплом берегу, на Джемете, на берегу Черного моря. Посмотрите, какая прелесть. Подсыпаю. А где вы песочек взяли? На берегу? Вот там у нас метет. Вот там намели, правильно. Ой, молодец вы какой, будет красиво. Спасибо вам большое. Здорово. Понятно. Да, намело с пляжа и рассыпают здесь опять. Здорово. Видите, как здорово.